канале Чарли Майнкрафтер. Сегодня я пристрою к этому пещерному дому дом. Да, дом. Из досок. Березовых досок. Ну что ж, начнем. Я хочу его сделать таким большим. Сейчас мы на стены и еще крыша. Так, делаем. Дальше. Так. Еще в последнее время Майнкрафт ужасно лагает. Я не понимаю, из-за чего. Напишите в комментариях. Тут будет двойная дверь. Закрыть. Что-то открыто. Да, это классно, будем идти. Так, что дальше? Да. Получше. Кстати, я хожу в английскую школу. Что я знаю английский, то пишите в комментариях, кто хочет, чтобы я говорила. Так. Дальше надо, значит, так, да? Так. Что будем делать дальше? Точнее, сейчас сделаем просто потолок. Да, я хочу такую фигню сделать. Да, надо обязательно сделать потолок, а то вообще тупо. Тут уберем. Так, нет. И
все, и больше. Скрафтить нельзя. Мне, блин, неохота добывать. Че делать на фигню? Сделать на кнопку такая. Короче, здесь несколько. Здесь береза. Это фигня. Тут нет ничего. Да, у меня есть железо и золото. Железная кирочка. Так, делаем сейчас березовые доски. Там деревянный люк. Оп. Ты чё, тупой, что ли? Мне сейчас надо столько дерева, столько дерева. Ладно, туда. Что поделать? Сейчас сделаем по-умному. Сюда. Ну да, кстати, надо сверху поставить. Это же есть досочки. Я, конечно же, весь стол обустрою. Так, что дальше? У меня уже запись идет 7 минут. Довольно много сделал, 7 минут. Так. Я могу сделать 4 доски. 4 доски не помешает. Кстати, дом прикольный, мне он больше нравится. Хочу мы это еще не обустроим. Хорошо. Там еще надо. Что это тут торчит? Вот сюда ставим. Сейчас я сделаю быстренько железный топорик. Так, топор. Ай, блин, 2 палки. Что за фигня? Ну 2 палки. Ну, блин, только одна, блин. Так. Все дубовые ступени. Все дубовые ступени. Сделаем по прикольному. Снаружи обставим. Так. Это на крыше. Тут сверху так. Так. Соскакиваешь. Опа, сразу сюда.
Я хочу какую-то прикольную фигню сделать. Типа Тетрис. Типа что-то типа Тетрис. Что даст? Ну или так. Что вообще приделался? Так. И напишите в комментариях. Ёшки матрёшки. Ну нафиг. Да ну нафиг. Зомбачина, зомбачина. Лох. Нет, можно так долго. Слышите это, а? Вы слышите это? Просто кто-то долбится. Фигня. Куда я зашел? А, все, ребята. Всем пока. С вами был Чарли. На следующей серии мы достроим наш дом. Всем пока. С вами был Чарли. Хэташ.